Kardeşler, mene Allah Subhanahu ve Teala bizni saylap aldı. Zor cemiyet arasında. Indi akşamda 30-40 kişiге namaz оқырға nasip eylеген болса, өзінің изгі китабы Құр'ан белән танышырга ул бөтен кешегә дә биреп бетермеш ул. Шуңа да әлхәмдүлилләh, шатланыгыз, Аллаһ Тәгалә сезгә мөмкинчелек бирә, шушы күркәм дин гыйлемнәре белән танышып китәргә. Дорогие братья, дорогие сестры, иншаллах, сейчас хотел бы с вами поговорить об истории пророка Нуха. Но до того, как начать рассказывать историю пророка Нуха, нужно сказать, что мы на прошлом уроке закончили по теме пророк Адам, мир ему. И идет рассказ о том, что после пророка Адама было 6 поколений, которые считается примерно как 6 тысячелетий. И среди этих 6 тысячелетий, как я уже вам рассказывал, говорил, уже началось падение человеческой морали. Инде шушы 6000 ел арасында Адам алейхиссалам вафат булып киткәч, кешеләр әдәп, әхлак дигән мәсьәләләрне оныта башлыйлар. Люди потихонечку начинают забывать о том, что такое мораль, что такое религия, о том, что такое вообще вера во Всевышнего Аллаха. Да, безусловно, первые поколения еще более-менее знали, кто такой Всевышний, знали о своем праотце, об Адаме. Но как вода со временем ломает целые горы, подтачивает целые скалы, также и время со временем очищает в разуме, в сознании у людей, кто такой Всевышний Аллах. Аллаха Тәгаләнең берлеген, барлыгы турында инде 6000 елда халык бераз онытып бетерә. Һәм шушы мизгелләрдә, шушы вакытларда Аллах Субханаху ва Тәгалә җибәрә Идрис пәйгамбәрне. Всевышний Аллах отправляет вот в этот момент пророка, которого он называет Идрис. В христианстве его называют Енох, пророк Енох. В Библии рассказывается книга Енох, состоит из 3 частей. Һәм дә инде безгә мөселманнарга Раббыбыз Аллах Субханаху ва Тәгалә Коръән Кәримдә Идрис пәйгамбәр турында бик аз сөйли. 2 аят кына бар. В Коране есть всего лишь 2 аята, в котором рассказывается о пророке Идрисе. Поэтому глубокой информации мы не обладаем, кто же такой Енох и кто такой пророк Идрис. Но очень интересно, что если мы подкопаем с вами, будем искать историю в других источниках, в хадисах, конечно, среди них есть хадисы Загаиф, есть исраильяты, да, древнеидейские источники, в которые, как пророк алейхиссалям сказал, можете не отвергать их и 100% не принимать их. Поэтому мы можем в этих источниках уже найти более глубокую информацию про пророка Идриса. И говорится, что он родился примерно через 5-6 тысяч лет после смерти Адама, алейхиссалям, и отличился он тем, что он был тем пророком, который стал также в своем царстве, в своем народе чем-то подобие царя, то есть он начал уже проводить своеобразную систематизацию человеческой жизни. Представьте себе, это люди первобытно-общинного строя. Они в том, понимаете, что они с камнями, с палками бегали. Нет, это уже люди сформированные, такие же, как мы, живущие на территории примерно современной Месопотамии. Это реки Ефрат и Нил, которые Ефрат и Тигр. Как раз в этой местности очень плодородные почвы, очень много рек. И это все способствовало тому, что первые люди начали жить там. И за 6000 лет, как говорят ученые, сформировалась уже более-менее человеческая община на этих 2 реках, великих реках. И численность этой общины это было примерно 25-30 тысяч человек. И вот к ним пришел пророк Идрис, который, как говорится в Коране и в хадисах, принес к людям письменность. И поэтому вот эта письменность, которую мы с вами знаем, латиница, кириллица, которую мы с вами пишем, она имеет свое начало от клинописи. Клинопись – это когда брали влажную глину, брали палочки, и этими палочками писали на глине специальные палочки. И расстояние между палочками и сложение этих палочек выдавало что-то подобие не букв, а целых предложений.
как сегодняшний штрих-код у нас в магазине, да, вот, палочки. И вот как раз пророк Идрис принес вот первую клинопись, и даже сегодняшняя наука говорит, что это было примерно 6-7 тысяч лет тому назад, да, то есть это было крайне очень давно. И вот идем дальше. Когда уже пророк Идрис, его история уже закончилась, так как она нам не особо глубоко известна, мы много размышлять не можем, но говорится, что Всевышний Аллах Та'аля забрал его к себе, и даже пророк Мухаммад, мир ему и благословение, видел его на 4-м небе, когда был Миграж кешесінде 4-ші қат көкте уланы көре, һәм Аллаһқа салам алейка деп әйтә, сен Аллах Та'аляның сәламнары болсын деп әйтә Идрис пейғамбар біздің Расулыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламге. И мы потихонечку переходим к времени, когда жил Нух пейгамбер, пророк Ной, о котором сегодня наша речь и пойдет. И вот, дорогие друзья, дорогие братья и сестры мусульмане, до того, как рассматривать историю пророка Ноя, мы должны рассмотреть, где он жил. Это, опять же, Месопотамия, да, современный Ирак, территория современного Ирака, да. И его местность была как раз прекрасным местом, где росли всякого рода растения, всякого рода живность там жила, были рыбы в этих полноводных реках, и поэтому они существовали крайне хорошо и были крайне довольны этой местностью. И вот Аллах Субханаху ва Тааля отправляет к этим людям, которые забыли, что такое поклонение Всевышнему, Аллах Та'аляга гибадат кылууну уnuттулар, забыли, кто такой вообще Всевышний. Аллах Та'аля отправляет 4 праведных людей. Возможно, это пророки, но глубокой информации про них у нас нету. Этих людей звали Уад, Ягос, Ягук и Наср. В Коране их имена приводятся. И вот эти 4 человека, вот этих 4 праведника начинают потихонечку призывать к пути Всевышнему Аллаху. Говорится, что одной из основных проблем, которой стояла перед этими 4 праведниками, было распитие алкоголя. Об этом рассказывается в некоторых риваятах. Говорится, что во время этих 4 праведников люди так сильно полюбили именно распитие алкоголя, что даже есть такой риваят, конечно, он считается зариф, но он очень интересный риваят. Чем? То, что говорится, что первый человек, который, говорит, начал растить виноград и из него получать вот этот сок, из которого впоследствии стали делать вино, говорится, что Иблис, наш частый персонаж в Коране, который везде, как серый кардинал, появляется, везде свое вставляет, он пришел к первому винограднику, где начали отжимать вино, и заколол, говорится, там 4 животных. Во-первых, он заколол овцу и осеменил вот этой кровью, да. Говорится, что потом он заколол льва, кровь льва, потом заколол он там кровь обезьяны и потом кровь свиньи. И говорится, что как раз после этого времени человек, который распивает алкоголь, сначала ощущает себя, говорит, как баран, он ничего толком не понимает, потом ощущает себя львом, он может крушить стены, он же пьяный, в море по колено ему. Потом начинает ощущать себя обезьяной, то есть он начинает уже с ума сходить, а потом, словно свинья, которая в помоях лежит, падает навзничь. Да? Это, конечно, зариф риваят, я вам честно скажу, его как далее мы брать не можем, но как интересный момент в истории мы можем использовать. Поэтому надо понимать, что вот эти 4 праведника пришли к народу пророка Ноха и начали проповедовать, что не надо оставить вот этот алкоголь. Да, конечно, алкоголь не был главной проблемой. Главной проблемой было оставление почитания Всевышнего Творца. Они тогда не молились, эти люди должны были хотя бы почитать Всевышнего. Аллах Та'аляның барлығын һәм бірлігін танырға тиешләр иде. Һәм инде шушы 4 шәхес, вот эти 4 праведника, они оставили очень глубокий след, которым как раз воспользовался в итоге шайтан. Очень интересная история, которая приводится в хадисах, что когда вот эти 4 праведника умерли, да, и когда люди пришли на их похороны, пришел Иблис в виде белого старика. Мы же белых стариков любим, в белом чапане, с белой бородой там, и
хочешь, не хочешь, в этого человека хочется верить, потому что встречают по одежке, как мы знаем. И вот этот Иблис в виде вот этого старика пришел и говорит, джамаат говорит, вот эти 4 праведника, это очень великие люди. И дабы вы, говорит, не забывали об этих великих людях, вы должны, говорит, сделать им скульптуры. В то время не было запретов на скульптуры, поэтому люди, так как еще не имели пророков, да, в том племени, они изваяли им скульптуры. 4 вот такие большие скульптуры. В итоге люди начали потихонечку приходить к этим скульптурам. И, конечно же, родоначальником вот этого подобия ширка, да, стал Иблис, который что сказал? Дорогие, говорит, мои соотечественники, говорят, вы должны ходить к этим скульптурам, дабы почитать их память. И люди сказали, мы же их и так чтим. Но вы каждый год приходите, 1 раз в год хотя бы к этим памятникам, да, и начали люди потихонечку к этим памятникам ходить. Это поколение потихонечку умерло. На их смену пришло новое поколение, их дети, их внуки, которым Иблис также в виде белого старичка пришел и говорит, помните, говорит, ваши родители ходили к этим скульптурам? Да, говорит, мы помним, это такая хорошая традиция. А это, говорит, не традиция, это, говорит, пророки ваши были. Они, говорит, повещали, и, говорит, дабы почитать этих пророков, вы должны, говорит, не только приходить, вы, говорит, должны приносить перед ними покаяние, вы должны, говорит, перед ними молитвы читать, и, говорит, вы должны перед ними ставить, говорит, свой хурбан, хоть какое-то, никакое, но жертвоприношение, да, ну не барана закалывать, но что-то приносить, как сегодня вот свинки, цветы, венки всякие приносят, вот, что-то почет, уважение. Люди согласились, как с белым старичком-то не согласиться? Ақсақаллы бабая қоршығып бұл мебетінде. Һәм инде бу қауым уля, вот это поколение также умирает, приходит на их смену 3-е поколение, которые уже выросли на том, что вот, оказывается, люди приходят, делают поклон, делают небольшой курбан, шуша ташларға 4 пұтқа, шуша 4 статуяға. Иблис к ним приходит, опять в образе этого старичка, и говорит, дорогие, говорит, дети, говорит, вы знаете, почему ваши родители сюда ходили? Да, говорит, они почитали этих пророков. Какие, говорит, это пророки? Это ваши боги, говорит. Они, говорит, молились, говорит, им, они просили у них рай, они просили у них обезопасить их от огня ада, они просили у них, говорит, счастья, они, говорит, боялись, что, говорит, могут каким-то образом этих богов обидеть. И люди, говорит, начали молиться. Яғни 3 ғасырдан соң шушы 4 пұтқа статуя болды, алар изгі кішілер болғандар. Иблис шулай жасаған, алар табына башладылар. Очень хитро, да? Очень интересно, такой, можно говорить современным языком, подкат такой. Ну, и как раз Аллах Субханаху ва Тааля в суре Нух рассказывает об этом и говорит, что они стали вашими идолами. И поэтому говорит Аллах Субханаху ва Тааля, отправляет кого? Отправляет пророка Нуха к тем людям, которые очень сильно стали выпивать, как Пайгамбар алейхиссалям в своем хадисе говорит, шарибуль хамри каабидус санами, то есть тот, кто сильно пьет, который, говорит, болеет прямо алкоголизмом, он словно тот человек, который поклоняется вот этому алкогольному идолу, да, то есть он поклоняется вот этому алкоголю, он готов уже все сделать. Он бір кәсе арақы үшін, бір шеметіп алыр үшін бүтін нәрсені эшләргә риза. Шуңа дагын ул аңа ғибадат қылған кебек дип әйтә Пайгамбарыбыз алейхиссалам. И поэтому, так как люди забыли о Всевышнем, они ушли в сильный алкоголизм. Также среди народа было то, что был большой зулим. Зур зулумлук была. Что такое зулим? Это неправильное распределение всяких возможностей, да, то есть богачи издевались над бедняками. И поэтому Аллах Субханаху ва Тааля выбирает своего пророка, которого Аллах Тааля нашел в виде, ну не нашел, а избрал в виде человека по имени Нух. Нух был из хорошей семьи, он не был бедняком. Не сказать, что он был богачом, он был такой дворянин, да, среднего звена человек, у которого родители были тоже в нормальном достатке. И Аллах Субханаху ва Тааля уже говорит ему, что «О, Нух, ты должен призывать к пути Господа своего, чтобы они начали поклоняться». Дай мне, пожалуйста, Коран. Я вам прямо сейчас по аятам расскажу. Это очень интересная сура в Коране. Рассказывается сура Нух.
Что Нух говорил людям? Итак, Аллах Та'аля рассказывает его диалог с людьми. «Каля я кауми», он сказал: «О народ мой, инни лякум назирум мубин», поистине я для вас явный человек, который пришел предостеречь. И предостеречь от чего? «Ани'будуллах», чтобы вы поклонялись Господу. «Ваттакуху», и чтобы вы боялись своего Господа, то есть боялись Его наказаний. «Ва ати'ун», и подчинились Его приказаниям. На что говорит? «Ягфир лякум зунубакум», «Ягфир лякум мин зунубакум», на что говорит Аллах Та'аля, говорит, простит все ваши прегрешения. «Ва юаххиркум иля аджалим мусамма», и, конечно же, отдалит от вас страшный конец и даст вам хорошее окончание вашей жизни. «Инна аджаль Аллахи ида джаа ла юаххар», и поистине, говорит, аджаль Аллаха, то есть то окончание Аллаха никто, говорит, не сможет ни сдвинуть ни назад, ни вперед, потому что Аллах Субханаху ва Тааля сам дает нам конец, и самое главное, чтобы этот конец был хорошим. «Ляу кунтум та'алямун», если бы вы только понимали. То есть он пришел с тремя делами. «Ваттакуху», он хотел, чтобы вы поверили в Аллаха, чтобы вы побоялись Его страшного суда, судный день, и делали ибадат, да, как говорится, поклонение. Но поклонение не то поклонение, которое у нас сегодня. Это не тот намаз, это было крайне давно, это примерно 5-6 тысяч лет тому назад. И поэтому тот намаз, который сформировался сегодня у нас, это намаз, который был сформирован пророком Мухаммадом, саллиллаху алейхи вассалям. А то поклонение, оно отличается. Какое оно, мы не знаем. Но это было своего рода тоже поклонение. Как некоторые ученые говорят, это был, скорее всего, киям, стояние. Да, вот как, например, сегодня некоторые другие верования, представители других религий молятся стоя. То есть тоже, возможно, это было чем-то связано со предстоянием перед Всевышним Аллахом, киямом. Да? И вот это несложные приказания. Тут нету заката, тут нету курбана, тут нету хаджа. То есть все намного проще. И поэтому Нух, алейхиссалям, начал потихонечку проповедовать среди своего народа вот эти идеи. Конечно, его послушали. Им было интересно. Қаралы бұл Нух пайғамбар сөйлеген әйберлер бик тә қызық екен деп, кімдір анда тапты нендер файдалы ғилім. Кімдір Нухны әйтті сен ялғаншы деп, кімдір әйтті Нухны сен сихыршы деп. И каждый человек его в народе по-разному воспринял его уагаз, его насихат, его призыв. И говорится, каким образом Нух призывал. «Каля Рабби инни да'уту кауми лейля ва нахара». О Всевышний, говорит, я ходил, призывая к своему народу лейлян, тунля ва нахара, хам кандузун. Я, говорит, и ночью ходил, и днем ходил. То есть у него не было понятия там выходной, я сегодня отдохну. «Фалям язидахум дуаи илля фирара». Но они, говорит, когда я им рассказывал, говорит, только сильнее обозлялись. То есть, как говорится в хадисе, что последовали за Нухом всего лишь некоторые люди. Основная масса, это процентов 95-96, даже если больше, они сказали, что Нух сошел с ума. Во-первых, надо понять, когда Нух, алейхиссалям, начал призывать. И говорится в риваятах, что это, возможно, 500-600 лет, когда ему было. Есть риваят, что это было, когда ему было 800. Но это все спорные моменты. Почему? Потому что точно, конкретного ни одного хадиса нету. Но мы знаем, что Нух жил 950 лет. Һәм дә инде шуңа, әгәр без карыйбыз икән хадискә, кайсысында 600 елда, 500 елда ул пәйгамбәр булды, если мы посмотрим на хадис, что он стал пророком в 500-600 лет, оказывается, что получается, что он проповедовал, будучи пророком, 300 лет. 300 лет. И поэтому представьте себе ситуацию. Пришел Нух в село, в городок и начал говорить. Если вы не уверуете во Всевышнего Аллаха, если, говорит, вы не будете Ему поклоняться, Аллах Та'аляга гибадат кылмасагыз, инанмасагыз, танымасагыз, Аллах Та'аля, Аллах сізге газап жибәрә дип, жаханнам бирә дип. И люди ждут этот газап, и люди ждут этот джаханнам. Проходит 10 лет, проходит 30 лет, 50 лет, никакого газаба нету.
Все как жили, живут. 100 лет проходит, 150 лет проходит, а азаба нету. И поэтому Нух потихонечку стал для своего племени, знаете кем? Сумасшедшим. Акылдан язган деп айталар. И говорится, что рассказывается в хадисах, что люди, которые прожили сотни лет уже с Нухом, который уже 100 лет ходит, людям рассказывает, вот скоро Аллах покарает, говорили, что такое? Улым, когда мен бәләкәй булдым, бу бабаң шулай дип сөйләп йөри инде. Менә мен картайып беттем, син минем улым бар ди. Бу бабай һаман шулап сөйләп йөри ди. То есть сменились поколения, а Нух как рассказывал, что Аллах Та'аля сейчас газаб отправит, что надо верить, что тому, кто не верит, что у него будет плохой конец, на него смотрят как на сумасшедшего. И это было, конечно же, тяжело Нуху. Почему? Потому что в Коране говорится, что даже его жена, она хатаны даган, она нәрсә дип әйтә, син саташтың дип әйтә. Сначала она поверила, так как это долг жены. Но когда уже сотни лет прошло, она разуверилась. Даже сын, который звали Хинан, как в других риваятах Канан, даже он сказал про отца не особо в лучшем ключе. Үзенең әтисенә шаммады бер малайы. Һәм хатыны аңа инкар иттеләр. Син саташкан, син җүрелгәнсең дип әйттеләр. Но кто хочет упрекнуть пророка Нуха в том, что он плохо проповедовал, поймите, что он был первым проповедником. Ул беренче Расул, ул беренче кем шулай дәгъват кылып жүрде. Һәм моның методикалары турында Аллаһ Тәгалә үзе сөйли. Ва инни куллама дa'awtuhum литагфира лахум джа'алу асабиахум. Раббым Аллах, о Всевышний, говорит, я ходил. Он жалуется Аллаху, говорит, вот я ходил так-то, и что он рассказывает? Я ходил, говорит, чтобы им рассказывать о религии, о единстве Всевышнего Аллаха, что надо поклоняться, что надо бояться совершать грехи. И что они делали? Джа'алу асабиахум фи аданихим. Они брали вот так пальцы, вставляли в ухо и уходили. Сүләмә безгә, иштәсем килми сине, не рассказывай, видеть я не хочу, слышать я не хочу. Они брали свои сияб, вот эти чапан, одежду, и вот так закрывались, говорит. Ой, күрәсем килмесин, жүрмәле монда. 100 ел йөрисең инде сүләп ди. Элек бит кешеләр озак яшаган, раньше люди жили долго, поэтому то, что Нух ходил 100-200 лет, люди его видеть не хотели. Дальше. И аларның тәкәбберлекләре артагына торды. И их высокомерие по отношению к пророку, непринятию им истины, которую он доносит, становилось только все хуже и хуже. Слушайте. Когда не получилось вот таким образом людей призвать, то есть он выходил на рынки, где народ собирается, где люди разговаривают, выходил и начинал проповедовать перед толпой. Люди бұрып жибәрләр, кімдір анда әйберләр ырғыта торган булган, кит моннан, сөйләмә, кирәге дә юк бу синең сүзләренең дип. Сумма инни а'ланту лахум ва асрарту лахум исрара, һәм мин тыныч кына. То есть ачыктан-ачык сөйләп булмач, когда не получилось уже в открытую рассказывать, асрарту сир, айрым-айрым, диалог, тет-а-тет сөйләшә башладым ди. Вот Рәшит абый, Мәхмүд абый, әйдә син утырып сөйләшик әле, Шакып өйләренә килеп, әйдә кич белән утырып сөйләшик әле. Вот таким образом попробовал проповедовать. И что им сказал? Факульту стагфиру раббакум. Сіз инде, может, гыйбадат кыла алмайсыз, может, вы не будете поклоняться. Ну, бездә бит халкыбыз намаздан бераз гафиллек белән карый, жалкаулык белән карый. Сегодня и всегда народ же смотрит на молитву как-то с нежеланием. Не хотят как-то молиться. Но во Всевышнего Аллаха, альхамдулилля, многие верят. И поэтому Нух это, увидев, прочувствовав, говорил, ну, если, говорит, не будете поклоняться, хотя бы стагфиру, просите истигфар, Аллахдан сурагыз. Это же, говорит, несложно, ну, не можешь ты молиться, ну, хотя бы проси у Аллаха прощения. Раббакум иннаху кана гаффара. Бәлки ол сізді кешірер, потому что Аллах кешірушідей. Может он вас просить хотя бы за это. То есть, если ты идеально не можешь, если ты не можешь в идеальном состоянии эту религию вести, ну хотя бы минимально поверь и проси прощения. А то ты думаешь, что Аллаха поверил, и мне этого хватит. Ну, проси прощения хотя бы за то, что ты не можешь сделать.
Почему? Юрсилис самау алейкум мидрара. Потому что если син Аллах Таляга инансан, гафу сұрасан, Аллах Таля көктен яңгыр яудырам дейді. Я, говорит, вас большим количеством воды, то есть дождя, говорит, вас, вашей земли напою. وَيُمْدِدَكُمْ بِأَمْوَالِ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتِ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. И Аллах Таля говорит, я вам воздам красивыми, прекрасными детьми, я воздам, говорит, вам прекрасными садами и воздам вам прекрасными реками. У вас все будет хорошо. Эгер Аллах Та'алядан инанып, тәубә итеп сұрасағыз, Аллах Та'аля сізге арттырып берем дей. مَا لَكُمْ لَا تَرْجُونَ لِلَّهِ قَارًا. Нәрсе сізге? Жетмей әлі шушы дей. Разве вам этого не хватает? Аллах Та'аля бирып тұра. То есть это обращение не только к нам, это обращение к племени Нуха, да, которые жили хорошо. У них все было отлично, это не пустыня, это тропики. Представьте себе, у них все отлично. И им надо было хотя бы уверовать и попросить у Аллаха прощения. Итак, потихонечку мы с вами подходим к тому моменту, который уже знают все. Это у нас аят. Это аят номер 21. После столетий призыва, который Нух осуществлял по отношению к своему народу, и после которого его обидели, Нуха бывало несколько раз избивали, унижали, после чего он делает такой дуа. «Каля Нуху Рабби, о Аллах, иннахум асауни». Они не хотят меня слушать. Алар минем арттан иерерге телемилер дей. وَاتَّبَعُوا مَنْ لَمْ يَزِدْهُ مَالُهُ وَوَلَدُهُ إِلَّا خَسَارًا. Hem alar dей, иерелер дей үзлерінің нәпсілеріне дей. И они слушаются свои страсти, той страсти, которая дает, возможно, прибавит им богатство, возможно, им придаст храбрости, но никто, кроме Всевышнего Аллаха, не придает богатства или детей, илля хасара, и кроме убытка. Yani алар дей үзлерінің нәпсілеріне инандылар. Они последовали за своими страстями. И, возможно, они дадут богатство, возможно, дадут они красивую жизнь, но это ничего не принесет, кроме как убыток. Yani хасреттен башка бер нинди бәхетне китерми, ул кайгыгына китерәчәк ди. Ва макару макран куббара. Һәм алар ди зур мәкерлек кылдылар ди. И они захотели сделать великую хитрость. Из этих хитростей можно рассказать некоторые из них. Идеи Нуха были интересны некоторым богатым людям, богачам. Им эти идеи понравились, они подошли к Нуху и сказали, Нух говорит, давай, говорит, мы в идею единого Аллаха, бір Аллахның идеясына шанабыз дей, сенің артыңнан иерербіз дей, мы, говорит, последуем за тобой, но с одним условием. Бізде бір шарт бар дей. Нух сұрай, нендей шарты, что за условия дей? На что эти богачи ему говорят, у нас условие простое, чтобы этот клуб, вот у меня был джамгият, стал только для богачей. Бедняков, оборванцев, инвалидов, людей, у которых какие-то проблемы есть, чтобы там не было. То есть элитный клуб, последователи Нуха. То есть Нух өзінің қайында байларды ғана жия, һәм шуның белән құтыла. Ә мискиннәр кіре алмый монда. На что Нух говорит, Аллах Та'аляга, говорит, поверить во Всевышнего может любой. Полюбить Всевышнего может любой, а не только вы. Говорит, элита какая-то там, любимчики, нет. Аллах Та'аля, говорит, любит каждого. И это очень сильно, конечно же, их коробит. وَقَالُوا لَا تَذَرُنَّ آلِهَتَكُمْ. И говорится, что вот эти люди после этого собрались и в гневе сказали, Нух, говорит, призывает к новым идеям. И эти новые идеи не нужны. То есть у Карла Маркса даже есть такая книга или такой отрывок, я его частично читал, «Первый революционер Ной Диганин», если не ошибаюсь. То есть он по-своему к революции призывает. Какая революция? Революция того, что было много богов, а Нух пришел и говорит, нет, Бог один, Аллах Он един. И поэтому он выступает уже в виде того элемента, который вот этот классовый состав, которые руководили Нухом, его поселением, видеть не хотят. И поэтому Аллах айталар, вот такие слова.
«Ля тазарунна алихатакум». Не веруйте в этого единого Бога, который преподносит Нух, и не забывайте своих истинных богов. Какие бога? «Ля тазарунна». Не забывайте Уадда, Суаа, Яус и Ягук, Ванасра. Вот этих 4 богов, которые, говорят, наши были истинные. Мына бұл біздің Аллалар. А Нух нендейдер яңа Алланы алып келді. Біздің Аллалар 4, а Нухныкі 1. 4 болғаш күшірек бит инде бірден. Раз 4, значит сильнее бит инде. И вот это их глупая логика. «Вақады адаллю кассира». И Нух говорит, и поистине, говорит, они очень много уже заблудили. Алар бик көп кешене неге ялган юлына бастырдылар. «Валя тазиди залимина илля далаля». Һәм Раббым Аллах аларга газаптан башка бернинди бер өстәүдән мәгънә юк ди. И после этого, того, как Всевышнему Аллах Субханаху ва Тааля Нух обращается и говорит, что бессмысленно с этими людьми работать, он говорит: «О Аллах, ничего не добавь им, кроме как этим залимам наказание», да, то есть вот этим людям, которые пошли против стези Всевышнего Творца. И после этого Аллах Та'аля отправляет Нуху оповещение. Нух пейгамбарга жибәрә үзенең бер насихатын, үзенең бер хәбәрен. Һәм нәрсә дип әйтә: «Эй Нухты, син ди әкренләп кенә ясый башла үзеңә бер кораб ди. Ты, о Нух, ты начинай потихонечку строить корабль, ковчег, как мы с вами называем его». И Нух, представьте себе красивая равнина, матур бер дала, красивая долина. В нескольких там сотнях километрах находится река. Воды нет. И он начинает собирать со всей округи доски, пиломатериалы, и начинает строить гигантский корабль. Зорбер корабль салавашли. Сегодня, конечно же, по сравнению с Титаником, это маленький корабль будет. Почему? Потому что про его размеры также есть хадисы. И говоря с его современным языком, этот корабль шириной 25 метров, длиной 140-150 метров, а высотой он 18 метров. По тем временам это очень мощный корабль. Сегодня, да, конечно, он не такой же и мощный, да, но, альхамдулилля, зато он из дерева. И не такой корабль, как вы думаете, что прям красивый, с мачтами, нет. Это коробка. Просто коробка, которая не должна утонуть. Батмасхат еш булган бір нейінде, кораб. И представьте себе, его же строят не неделю, не месяц, не год. Он также строится десятилетиями. И кешеләр килеп, Нухтан көлә башлыйлар. Полный саташып беткән бу кеше, это, говорит, человек с ума сошел. Он сначала рассказывал, что мы все, говорит, тут под Божью кару попадем, Аллах Та'аля безне газаплыйчак дип. А сейчас, говорит, посередине, говорит, долины начал строить гигантский корабль. Он говорит, вообще сумасшедший. Он говорит, вообще полноценный сумасшедший. И говорится, что некоторые приходят там, пытаются каким-то образом навредить, там, да, говорится, что сугышлар була, Нухны кыйныйлар, син мында саташып йөрисең дип. И даже есть хадис, в котором говорится, что примерно человек 30-35 всего лишь за Нухом последовал, и именно 30-35 кеше шондай зур корабльны дистәләгән еллар буе салалар. Акчалар, үз акчаларына на свои деньги, копят деньги ради того, чтобы построить посередине равнины огромный гигантский корабль. И поэтому весь народ улыбается. Для многих Нух превращается в легенду города, да, вот сумасшедший какой-то бабайн начал строить корабль. И вот, инша Аллах, я думаю, на следующий урок мы с вами продолжим историю Нуха, как вот эта история закончилась, что там произошло, каким образом Аллах Субханаху ва Тааля испытывал Нуха, нинди рәвештә Аллах Та'аля Нух пәйгамбәрне сынады, чөнки анда зур сынау була Нух пәйгамбәргә, аның баласы белән бәйле. Һәм инде наука, бүгенге көндә что наука говорит о всемирном потопе. И какой же этот был потоп на самом деле. И иншаллах мы с вами постараемся рассмотреть это все на следующем уроке.